что вы успеваете сделать, пока ваш ребенок спит? Например, вот я разгрузила посудомойку, отварила мясо, надо опять загрузить посудомойку. Достаю из своих закромов новую коробку таблеток. Лейбер беру не первый раз, они меня порадовали новой формулой. Теперь у них таблетки в растворимой оболочке, которую не надо снимать. Разгребаем всю посуду, стараемся не разбудить грохотом ребенка. Процесс запущен, но я увидела на фасаде пятна и протерла их. Потом намыла раковину, протерла фартук, намыла столешницу. Тут уже и посуда намылась, пора разбирать. Посуда идеально чистая, без разводов, нет никакого неприятного запаха. Сохранять артикул на таблетке Лейбер.